Роль, в даному випадку не проти, тобто вона неправильно. Ні, інспекція перевірила і скасувала цю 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 декларацію. У них немає ніякої декларації. Забудова йде повністю не законно. Це само гуд. Зараз я викликав міліцію, подивимось, що буде міліція. Ні, я не знаю, але це просто не буде. Да, да, не нет, а, я. не Но вы так защищаете, вроде бы владеете. нет. Да, я совладелец, да, да, да. Мне Сергей, вот это убеждал, что вот надо энергию негатива повернуть в энергию позитива. А как? Я у не владелец, А знаете, посмотрите, предложение. Давайте мы сейчас зайдем. Нет, мы сейчас делаем так, молча, Идем в магазин, берем. Коньяка, делаем шашлык и спокойно и, э, спокойно курим трубку мира, и все будет прекрасно. С этого забора, ну понимаете, ну если у вас такая сильная печень, нет проблем. А вы времени? Нет, я не, я не владелец. Это мой друг приехал ко мне с камерой. Можно? Ну, а дадим, дадим время. Это мой друг я, ко мне приехал, что вы хотите? Я вас прошу. Не, ну это дом, а без нет, камеры потом это дом. Это общественное место. я не настаиваю, я понимаю, что да. Все, кто хочет срисковаться, Я не вас Я понял, но... другой совсем, Просьба э, какая? Есть хозяева э, этого здания, этого объекта. Да я же вас попросил. Ну я не понимаю, почему вы это делаете. Дело в том, что здесь есть, э, здесь есть оборудование, здесь есть инструмент. А, почему? Почему? Да, я понимаю. Но это делал. зона повышенного риска. Хорошо, по технике... безопасности, по технике безопасности, находиться на объекте никто а, не имеет права вас вас. В как, вы должны а предоставить КАФ? Ну, он сейчас находится не на объекте, за территорией объекта. А, Поэтому с точки зрения, с целью безопасности, с целью сохранения оборудования, я же попросил вас. Что для С целью нас? сохранения меня, вода здесь все равно того, находится, я бы вас очень а попросил. Да, да. Решайте, решайте а что этот вопрос хозяевами. того, что Нет, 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 знаете, когда человек говорит, что он сегодня не, приедет, я, я, не я, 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 понимаю. Поставьте здесь палатку, дождитесь. Но вы же не хотите, в конце концов. Меня интересует сохранность. Вы палатку предупреждали? Понимаете, что здесь не Да, мы Obrigado. Есть хозяева этого здания, ага, ни я, ни он, осень, мы, нет, мы хозяевами нет, не являемся. Поэтому мы должны культурно, нормально, а мы, не нанося ущерб. Мы вам а не а наносим ущерб, было. и не выносим, и не будем наносить. И вы, пожалуйста, нам не наносите. Вот вы пришли, подожди, подожди. подожди. Вы пришли, душегубы, да? А кто голосовал за его пояс? Смотрите, пожалуйста, за первого душегуба. Это половина. Возможно, возможно.

The

Это, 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 платят. это не первый. Это не что написано. Это не тряси. Это не отписывай. Это не знаете, я, говоря, да. Это что

я вас да? понимаю. Но если бы не были, то их бы показали. не вы, а кто-то другой. Нет, подождите, Зачем, мы Пока вы работаете вдвоем, а мы хотим. Я не люблю рекламу. Я не люблю рекламу. Вы да, нет, Вы, не вы что, так, как мама Как мы с ним бы сказал бы, Степан я с вами встретиться, да? Вы, вы и мы все вместе бы слушаем Чонка после которого и без Но мы все-таки сейчас Добылись конкретных Результаті значить їм заборонено далі будівлю. Їх запросили із їхнім відкликали дозвіл, декларацію на будівництво інспекція, а вони продовжують будувати. Інспекція зажадала, щоб вони з документами прийшли в інспекцію. Вона нас весь час інформує. Вони відмовились прийти в інспекцію. Не прийшли. Вони нам пишуть, що ми зараз підключаємо міліцію, щоб їх привела. E, після цього інструкція уходить опаде... у відпустку. Я не люблю каналу, тобто я будемо нічого продовжити. Ну тут взяли явно... вони замовилися в, в, в ніякого року. Дві тисячі тринадцятого року. Да? E, mm. Десь із вересня вони тут почали порушитися. E, приблизно на новий рік вони ескаваторами, коли тут зима, нікого не було. Вирили котлован, громадний, знесли же. споруду, вирили громадний котлован, а їм віддавалася споруда під реконструкцію. Якщо вони вирили котлован, нема споруди. Вони втратили повністю своє ху -ху -ху. право, пішов чорний дим. Вам такі подобається? Э, ну це потвор. Вот я вот профессийный архи... архитектор, вот, вот Светлана Станиславовна, профессийный архитектор, она проектует объекты, загальный Це інститут у реставрації, який був в останньому дворі. А де, до речі, зараз інститут у реставрації? На Красної в інституті будівництва. Вона, каже, я бачу, в Холму, це так. В Україні, в Сидівчані. Ну, інститут. Це історія. А там і нам далі. А тут, зараз, це територія Національного природного парку Голосніча. Коли вони все робили, з дівкою, з фіюрами, вони у дирекції Національного природного парку Голосніча, Я погоджу. Даже у парку Рыльского не взяли погоджу. Ну и Они заплатили инспекции хабарникам. Державного архитектурного на контроля. И да, она ведь не считающая их там дела, а дозволы, декларации. Почему мы имеем мораль, право? Сейчас это разговаривать. Давайте я отходку.